эта дичь трепыхалась. Приехал в Chevrolet Lachetti. Говорит, коробку поменяли, что-то стучит снизу. И там масленка горит. Тут этот хомут рассыпался, короче, мотыляло его. И я не мог найти долго звук. Вот. Офигеть, блин. А звук такой действительно, как будто вкладыш. Обалдеть. Жесть, конечно, собрали. Ну, ничего. Всякое бывает. Сейчас смотрим давление, ждем, когда будет рабочая температура, посмотреть, потому что у него масленка сгорается. А на этих двигателях 5D, по-моему, это. Тут у них бывают приколы с этим давлением, люди мучаются. Короче, посмотрим, что прогреется, что вообще здесь произойдет. Ну, звук, конечно, прям очень похож. Прикол. Слава богу, что это вот эта дичь. Температура уже 81. Здесь уже подкрадывается. Я читал, ну, все, что я нашел, не мануал, конечно, а то, что давление критичным тут считается ниже 0,3. Это вообще прям что для меня мало. Ну, не знаю. У кого-то 0,5. У кого что, короче. Посмотрим. Еще не прогрелось. Надо еще градусов до 100 хотя бы. Там долго прогревается. Елки-палки прям. Включился вентилятор при 98 градусах. Прикол. Я думал, на соточке он включится. Ну, пойдем смотреть, что там показывает. Я думаю, там ничего хорошего. Обороты не держит, конечно, наверное. Короче, пойдем посмотрим. Температура вот. Ну, вы видели, 98 была. А тут вот. Обороты сколько? 800. Ну, в принципе, нормально. Ну что, скажете? Не знаю. Сколько здесь? Какая погрешность, непонятно. Ну, 0,5 точно есть. Но я не видел, чтобы на 0,5 там кто-то переживал вообще про давление. Ну, вот так вот. Ну да, подостыл, конечно. Я думал, будет это еще меньше. Так что пока живет двигатель. Я, конечно, не эксперт. Да я вообще не эксперт, если на то пошло. Все, передам инфу. Вот такие дела. Для меня, конечно, это маленькое очень давление. Где-то это нормально. На вальвасах, по-моему, 1 давить должен на прогретом. Короче, передам инфу владельцам, а там они уже сами будут решать, что делать.